Куда идем? Водопад Тайкон. Мне прям хочется вот на тот камень залезть и сфотографироваться. Жалко, что здесь нет камешков. Ой. Обалденно. Вот. Да. Это на меня.
Водопад Айхор. Я промолчу до свидания, вновь исчезая с рассветом. Ты появляешься где-то. И такой высокий водопад. Я думала, там нету. И падает вот сюда вниз, далеко-далеко. Не видно, конечно. Красиво. Яркой звездой сияя, знаю всегда, что одна я, светом ночи растворяясь, лишь для тебя улыбаюсь. Имя твое подарю я, ветру он вьюгу целует, вновь не услышав ответа, буду искать тебя где-то. Наливаем маленький стаканчик. Маленький стаканчик. О, как мне приятно. Ой, спасибо, ребята. А вот музыка. Спасибо, спасибо всем. Давай, ребят, давай. Моя